И всем привет подписчикам и зрителям моего канала. С вами, как всегда, я, Ренат. Добро пожаловать на мое новое видео. И я хочу, чтобы вы угадали, что я буду делать в этой серии. Давайте угадывайте, друзья. Даю вам на это 5 секунд. Раз, два, три, 4, 5. За эти 5 секунд вы должны были успеть написать в комментах, что я буду в этой серии делать, свои предположения. Хотя что это я туплю, я же написал название. Я же написал название этой серии, что я туплю, да. Вы же все знаете, что я буду делать. Я же четко прям написал. Сделал камин. Точнее, ну да, в этой серии, в общем, я буду делать камин, друзья. Вот. Поэтому я за кадром накопал глины, переплавил все это дело в кирпичи, и вот у меня получилось 16 кирпичей. Ну что же, я слишком долго затянул начало ролика, а мы начинаем. Погнали. И начну я, пожалуй, свой ролик, друзья, с того, что я до сих пор не снял свою броню. Надо сейчас снять, потому что у меня все равно сложности мирно. От кого защищаться? От своей тени, что ли? В общем, надо снять эту броню, ребята. Я ее не снимал с тех пор, когда записывал серию про то, как был в аду, нашел базальтовый дельта биома в аду. Сейчас сниму. Сейчас сниму быстренько и положу в мой шкаф, который я делал. Вот. Да, положу в этот шкаф, который я делал. Так. Ну все, броня готова, она у меня такая цветная, красивая. Равно, ну что-то какая-то красота в ней есть, да. Да, и я, как уже сказал, буду делать камин. Но сначала я пойду посполю на первый этаж, ведь кровать у меня на первом этаже. Да. Я специально сделал так, кровать на первом этаже, друзья, чтобы не спускать, не подниматься на второй этаж, а чтобы сразу зашел, как говорится, в дверь и лег спать. Ну, может, по моей логике можно было прямо у двери делать кровать, да, или вообще на улицах спать как бомж. И да. Вот. Как вы знаете, друзья, в прошлой серии, вру, не в прошлой серии, в общем, в предыдущих сериях я делал автоматическую печь, и я вот эту свою автоматическую печь перенес с фермы в дом и сделал еще одну, только на этот раз не с коптильнями, а с плавильнями. И в итоге у меня получилось целых 2 автоматические печки. Сейчас я вам покажу. Да-да-да-да. В общем, как вы все знаете, сюда я кладу ресурсы, ну, на верхний сундук, который нужно приплавить железо, там, например, сюда, но это для плавления, сюда, например, картошку, ну, а по бокам топливо. Один сундук, вот этот левый сундук для левой печки, а правый сундук для правой печки, а вот эти сундуки уже для получения результата. Вот это 8 я не собрал, да. А вот эти рычаги просто чтобы выключать печки и забирать оттуда опыт. Да, если понадобится. Кстати, если кто не видел, как ту серию, в которой я рассказываю вам про печки, вот эти холодильные печки, ой, автоматические печки, что-то я разговариваюсь совсем, то смотрите, ссылочка будет в описании под этим видео. Да. Вот. А что же, мы приступим к постройке нашего камина.
друзья моя. Да. Я туда чуть попозже спущусь, покажу, что там находится. А то, ну, некоторые из вас знают, некоторые нет. В общем, и для тех, кто не знает, я потом спущусь, покажу, что там. Да. Так, и начинаем строить камин. Так, ну, я думаю, построю где-то здесь, я правильно начал. Так, построим. У меня будет маленький такой каминчик. Так, вот этот факел мы убираем, потому что он будет нам мешать. И получается, через 3 блока, получается... Так, отступаем 3 блока. Раз, два, три, 4. И тут, получается, на 4-м блоке ставим кирпич. Да. Потому что тут посередине будет располагаться угольные блоки. Да. А посередине угольных блоков костер, который я потом сделаю. А так. Хотя... Нет, друзья, неправильно я сделал, мне не нравится, как я сделал. Надо еще повыше чуть-чуть высоту сделать камин. Так. Так. Где мой... Ой, так, не факел, а кирпичика. Да, так. Или правильно я сделал. И правильно я делал. Ну, посмотрим сейчас, походу сделал, посмотрим. Ну это вообще высокий камин. Нет, это все, это перебор, короче. Да. Ломаем все. Да. Первый раз я построил хорошо, но мне не понравилось, походу, все. И я сломал это, да. Поспешный вывод сделал. Поспешный вывод, это. Так. Так. Угу. Сюда ставим наверх, получается 3 кирпича, и пока мы 2 кирпича ставим. Так. И сейчас мы сделаем вот такую лестницу из кирпичей. Да. Хотя это, наверное, будет лишний, да, друзья? Это, наверное, будет лишний. Так. Ага. Ну, это лишний будет, но я сюда со зря кирпичи, вот эти кирпичные лесенки сделал. Но я сделаю сюда забор поставлю. Забора из дуба или из того же кирпича. Так. Уф. Так. О, забора есть, забор достаточно. Так. Значит, мы сделали каркас нашего камина. Уже почти камин готов. Так. Подождите, друзья. Так, сейчас я соображу. Просто я думаю по углам здесь поставить еще блоки кирпича, или уже это будет лишний, друзья. Наверное, это будет уже лишний. Так что я сейчас просто тут огорожу вот так вот заборчиком. Так. Вот так. Потом, и у меня остался один забор, это ошибись. Да уж, конечно, в кавычках. И надо сделать 3 угольных блока. Да, для красоты,
Я этого, уже или как сказать? Так, так, так. Вот, треугольных, готово там. И ставим вот эти угольные блоки посерединке нашего канала. О, вот красиво получается уже что-то вырисовывается так. И мне надо скрафтить костер. Да, по-моему, там нужны палки и дубовые эти, дубовые бревна, да. Так что сейчас я пойду добывать дубовые бревна, но это я сделаю в паузе, чтобы вы не уснули на моем видео и не скучали вообще, чтобы было все-таки бомбон. Да, вернусь к вам через секунду. И в общем, ребята, я добыл бревно, 3 бревна, как и надо. Так, и что же, начинаем делать костер. Мне вот интересно, я вот знаю то, что костер делается из древесного угля, но мне интересно, сделается ли он из обычного угля. Слушайте, как думаете? Так. Как он делается? Так, ага, сделается. Вот так он делается. Делается. Из любого угля, в общем, делается костер. Мне вот интересно, почему у костра... Сейчас я вам покажу. В общем, давайте возьму кирку или кирку. Напишите в комментариях, как правильно. Кирка или кирка. Кирка или кирка. Так. Вот видите, когда я сломал, как он называется, камнетес, он даже у меня в инвентаре еще продолжает анимашка вот этого анимация крутящегося вокруг этого колеса, вот этого резчика, вот этого пилы, вот этой, даже когда я возьму в руку, он все равно будет крутиться у меня. И даже когда поставлю, будет крутиться. Мне вот интересно, друзья, почему у костра нет такой анимации. То есть, если ты его, например, скрафтил, взял себе в инвентарь и даже в руку, у него нет анимации, анимации горения языков пламени. Точнее, есть они языки пламени, вот они красные, но они без движения, без анимации. А когда поставишь уже, то есть анимация. Мне вот интересно это, почему у камнетеса есть анимация, а у костра нет. Поставлю камнетес на место. Да. Прикольно, у камнетеса анимация как настоящий. Так, и что же я скрафтил вот костер и поставим блок, получается, посередине. Угольный блок вот этот. Даже через кирпич дым идет. Но сначала он черный, а потом это к потолку упирается, и там это прикольно. А вот тут мне интересно, будет лишним блоки кирпичей, если по бокам их установить, то есть тут и тут. Нет, мне кажется, нет, это уже лишним, друзья, будет. Нет, правильно я сделал, сейчас я это сделал. Так, это лишнее уже. Ого. Кстати, а, он ко мне в инфинитарь, я думал, не выпал, он уже испугался. Так, сейчас пожарим на костре какую-нибудь еду, чтобы потом выйти на балкончик, на который я выхожу очень, короче, очень редко выхожу на балкон. И буду есть, особенно на костре еда в 2 раза вкуснее будет. Так. У меня все, в принципе, пожарим так. А рыбу ведь можно жарить там на костре. О, вот курятинка одна у меня пожарить. Так, сейчас пожарим. Так, рыбу я не хочу, рыба
Не хочу я рыбу в этот раз, я хочу мясо. Поэтому пожарим курицу. Да, друзья, если кто не знал, на костре можно жарить еду. Ну, я думаю, мало кто не знал, но я на всякий случай сказал. Да. Просто кликаем правой кнопкой мыши по костру на костер, и он, видите, положился. Ну, это кусок плиты. Так. И когда он уже будет готов, костер как бы его выкинет и выплюнет. Так. И я, наверное, сюда поставлю запор. А лучше вот тут все сделаю, потом ворота. Вот, пожарился. Как пахнет. Чувствуете, друзья, как пахнет. Особенно после костра. А интересно, вот мне картошку можно жарить? Можно ли жарить картошку? Если можно, то это был бы вообще кайф. Ох, я чувствую сейчас, объемся, божрусь по полной. Да ладно, картошку тоже жарить можно? Я не знал. Ладно, сейчас заточим курятину с картошкой, и мясо с картошкой заточим. И надо жидкость. Но из-за жидкости в Майнкрафте нету. Хотя есть вода. Но для этого нужны пузырьки. Для пузырьков нужно стекло. Благо оно у меня есть. Так, сейчас сделаю один пузыречек себе. Пойду наберу чистой воды. Так, не из лифта буду убирать. Я что, шалелый, что ли? Так, пойду наберу не из бассейна, там микробы будут, там я, во-первых, плаваю, там у меня разные бациллы, там, например, холера там, хотя у меня нету. Чё, не пугайтесь, друзья, я вообще ничем не болею. Наберу 3 бутылечка воды. И сейчас заточу, как говорится, поднимусь на 2-й этаж и выйду на балкон и заточу миску с картошечкой. Классно. Супер. Как же она пахнет, друзья. Жаль то, что экран не передает этот божественный запах. Так. Картошечку. Сейчас я выйду на воздух, потому что на воздухе еще больше разжигается аппетит. Так. Ой, у меня не мытые руки, друзья, но у меня нечем помыть, к сожалению, так. Так. И буду наслаждаться видом и есть картошечку. Сначала мясо. Очень вкусно, друзья, очень вкусно. И теперь картошечку. Давайте все съедим. И запьем это водой, потому что я после этого дела пить хочу. Ой, я пожрался. Друзья, я объелся, кажите, у меня живот теперь болит. Да. Я хорошо поел, как говорится. Теперь можно и спать, но сейчас спать я не могу, сейчас день. Да и тем более мне сейчас надо другими делами заниматься. Да, я вам не рассказал, но, друзья, хотя это уже, наверное, в следующей серии. Да, друзья, это в следующей серии вот такая вот
серии получился сегодня. Я сделал камин, пообедал вкусно, объелся даже. Это... Вот. А в следующей серии я сделаю... Хотя нет, стоп. Я не скажу, что я сделаю в следующей серии. Это будет для вас. Ну, у вас секрет. X. Вот. В общем, кто досмотрел до этого момента, хочу сказать огромное спасибо. Ставьте свой царский лайк, подписывайся и напиши какой-нибудь крутой коммент. Вот. А на этом с вами я прощаюсь. С вами был, как и всегда, я, Лимонад. Всем удачи и всем пока. Приятного просмотра этого видео. А на этом все.